Этот парень решил сделать кое-что необычное со своей крышкой унитаза, а результат его работы вас удивит. Сначала он взял и залил полностью все силиконом, а потом выложил сверху гипсовые бинты, чтобы сделать саму форму. После высыхания он отрезал лишние элементы и замешал большой стакан эпоксидной смолы, которым он потом залил ту самую форму. Но то, что будет дальше, вас удивит. Пока форма еще не застыла, он решил положить туда нити с диодными лампами, которые могут светиться. Сначала он выложил один круг, потом второй, третий, и продолжал, пока нити не закончились. Когда форма застыла, он начал удалять все лишние детали и шероховатости. А потом с помощью шлифовальной машинки он хорошо отполировал то, что у него получилось, и проверил работу подсветки. Работает замечательно и светит очень ярко. А вы бы хотели себе такой же элемент? Пишите ваш ответ в комментарии.